храп не мешает нормально высыпаться. Результаты исследования, проведенного сотрудниками лаборатории по изучению сна Торонтского университета, Канада, опубликованы в журнале American Journal of Otolaryngology. Согласно принятым представлениям, храп приводит к плохому качеству сна, чувству усталости и сонливости на следующий день, однако новые данные, полученные Хишамом Альшайром, и его коллегами, свидетельствуют о том, что это всего лишь миф. Как объяснили авторы, при проведении множества предыдущих исследований на эту тему не делали различий между просто храпящими людьми и теми, кто страдает от обструктивного сонного апноэ, тяжелого расстройства сна, при котором храп – всего лишь один из симптомов. Сонное апноэ характеризуется периодами временной остановки дыхания во сне из-за сужения дыхательных путей. Для участия в исследовании Альшайр и его коллеги отобрали группу из 235 мужчин и женщин. Ученые определили, насколько часто каждый из этих людей храпит во сне, а также исключили из группы тех, кто страдал от сонного апноэ и других расстройств сна. В итоге осталось 74 человека. Их разделили на 3 подгруппы в зависимости от количества храпящих звуков, которые те издают в течение часа. В первую подгруппу вошли те, кто совершал менее 100 всхрапываний в час, во вторую – 100-350 всхрапываний в час, а в третью – более 350 всхрапываний в час. Качество и количество ночного сна участников оценивалось с помощью метода полисомнографии, который позволяет наблюдать за колебаниями электрической активности мозга, частотой сердцебиения и движениями глазных яблок во сне. Кроме того, участников опрашивали по поводу сонливости в течение дня, им нужно было оценить вероятность того, что они заснут в различных ситуациях, по шкале от 0 до 24. Менее 10 набранных баллов по этой шкале говорили о повышенной дневной сонливости. В итоге исследователи пришли к выводу, что между ночным храпом и продолжительностью сна, частотой просыпаний за ночь, чувством усталости на следующий день нет никакой связи. Качество и количество сна у тех участников, которые ночью храпели больше других, ничем не отличались от таких же показателей у людей, которые храпели меньше. То же самое можно было сказать и об уровне дневной сонливости. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.